Это «Актуальное интервью». Меня зовут Петр Васильев. Здравствуйте. На территории Якутска наблюдается рост преступлений, совершенных с использованием информационно-телекоммуникационных технологий, обусловленные развитием технических возможностей, сопровождающийся постоянным внедрением новых способов их совершения и возможностей их сокрытия. О том, как обезопасить себя от действий телефонных мошенников, мы сегодня и поговорим. Гости у нас в студии Светлана Романенко, старший помощник прокурора Якутска. Светлана Владимировна, здравствуйте. Здравствуйте. Вообще, я для начала предлагаю вновь обратиться к статистике. Какова все-таки цифра преступлений на территории столицы республики? В настоящее время зарегистрирован рост преступлений в сфере информационно-телекоммуникационных технологий. К примеру, в прошлом году, если их количество было чуть больше с небольшим 2000, то за 5 месяцев текущего года зарегистрировано уже почти 1000 таких преступлений. 1000 преступлений в этом году, за 5 месяцев прошлого года было 2000. Да. А с чем связываете ли с чем-то рост? Ну, конечно, безусловно, рост таких преступлений связан, наверное, можно сказать, с недостаточной информированностью населения о возможных действиях, совершенных в отношении них мошеннических действий. Наверное, также недостаточно эффективная работа сотрудников банка, служб безопасности банка, которые надлежащим образом не проводят какие-то профилактические беседы с клиентами, не выясняют, для каких целей они берут потребительские кредиты, оформляют кредитные карты, для каких целей, для каких нужд. Ну, все это приводит к значительному росту и увеличению числа таких преступлений, к сожалению. Ну и плюс мошенники, люди изворотливые, и с каждым днем они придумывают все больше и больше новых способов для обмана. Если говорить про ответственность, что говорит закон, какова ответственность за совершение подобного характера преступления? Насколько я понимаю, она зависит от суммы. Да, от суммы зависит, от суммы. За мошенничество в сфере информационно-телекоммуникационных технологий предусмотрена уголовная ответственность по статье 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Диспозицией данной статьи, санкцией данной статьи предусмотрено наказание, начиная от штрафа до 500 тысяч рублей и заканчивая вплоть до лишения свободы на длительный срок, в частности, до 10 лет лишения свободы предусмотрена санкция. А если вот преступника ловят именно даже не исполнителя, а заказчика, он возвращает те суммы, которые он украл у пострадавшего? Есть ли такие прецеденты? Прецеденты такие есть, но прежде всего в рамках уже возбужденного и расследуемого уголовного дела потерпевший вправе заявить исковые требования. Соответственно, следственными органами принимаются при расследовании уголовного дела определенные следственные процессуальные действия, направленные по изъятию, ареста у преступника, у мошенника личного имущества с целью обеспечения в дальнейшем возмещения потерпевшему ущерба. А вообще сложно отследить и поймать телефонного мошенника? Поймать и наказать, самое главное. Ну, на самом деле сложно, но между тем работа правоохранительными органами ведется. Но мы живем в 21 веке, технологии на месте не стоят, соответственно, преступники придумывают новые схемы, новые методы, пытаются прежде всего войти в доверие гражданам, как-то убедить, соответственно, и после чего совершаются преступления. Светлана Владимировна, есть еще такая практика, мошенники увлекают свой, так скажем, незаконную деятельность подростков, которые дают свои карты, и на эти карты перечисляются уже деньги вот, типа, от пострадавших. Как вести здесь, какую работу с подростками вести, и насколько удается часто раскрывать такие преступления? Ну, здесь, опять же, профилактическая работа органов профилактики по делам несовершеннолетних. Что можно сказать? Здесь главное не сообщать никакие банковские карты, номера, счета, прекратить какой-то дальнейший диалог. Если звонят мошенники на телефон, представляются сотрудниками банка, либо просят какую-то помощь оказать, либо пытаются ввести потерпевшего в заблуждение относительно того, что с его родственником случилась беда, там, его родственник попал в дорожно-транспортное происшествие, необходимо перечислить денежные средства на счет. То есть здесь надо прекращать общение и не вестись на какие-то уловки. А вот что делать со звонками от представителей силовых структур? Допустим, там звонят ФСБ, полиция, прокуратура. Звонит ли действительно прокуратура граждан? Нет, на самом деле, да, распространены и такой способ мошенничества. Звонят, представляются, как вы правильно сказали,
такие случаи не единичны. Прекращать диалог, и если у человека какие-то сомнения, он может сам на официальный сайт обратиться, позвонить по официальному номеру телефона той или иной службы и выяснить интересующиеся моменты. А если говорить о видах мошенничества, что вот самое новое, последнее появилось, и от чего страдают граждане? Новое появилось, ну, оно все то же самое. Звонят, говорят о том, что необходимо перевести деньги на другой банковский счет, поскольку сомнительная операция, возможно, кто-то переводит ваши деньги и собирается перевести. Создаются сайты-двойники, то есть потерпевший переходит по ссылке сайта двойника, и, соответственно, злоумышленник имеет доступ к коду банковской карте потерпевшего. Взламывают, насколько я знаю, и социальные сети, различные мессенджеры жителей города, и уже пишут с просьбами занять денег. Я сам сталкивался с таким недавно. Наша коллега внезапно просила нам занять деньги на кухню, но я вступил в диалог и, собственно, конечно, ничего я не занимал, но мошенник меня, конечно, отругал. Да, есть такие случаи, и такое бывает. Светлана Владимировна, если говорить об ответственности банков, вы сказали очень правильную вещь в начале нашего интервью, что есть ощущение, что банки не проводят достаточную профилактическую работу и сами не отслеживают то, на какие цели берет кредит, допустим, житель города. Вот, допустим, приходит бабушка, да, в 6 часов вечера, просит 3 миллиона. Что делать банку в таком случае? И вообще прокуратура, насколько я понимаю, тоже в связке же работает здесь. Безусловно, мы тоже своими мерами реагирования, как-то и информирования, мы взаимодействуем с банковскими учреждениями, активно высказываем, говорим, объясняем. Тут банки понять тоже можно, они, к ним человек обратился, они выдают потребительский кредит. Но опять же, конечно, сотрудник банка, специалист, вы правильно сказали, если бабушка же пришла вечером в банк и просит 5 миллионов рублей, и банк выдает, не выясняя у бабушки, для каких целей вам такая сумма понадобилась. То есть это, конечно, роль играет и вот менеджеры, администраторы, работники банка, служба безопасности, которые проверяют и не выясняют, с какой целью человек обращается к ним за этой услугой и просит такую большую сумму. Светлана Владимировна, вы вначале сказали, что уже существует порядка 1000 преступлений только за эти 5 месяцев. А сколько из них раскрыто? Или вообще раскрыто ли? Около 700, возбуждено уголовных дел, около 700 уголовных дел вот, из числа зарегистрированных преступлений. То есть уголовные дела есть, которые в производстве, есть, где лица уже установлены и ведется предварительное расследование. Есть, безусловно, уголовные дела в отношении лиц, где лица, мошенники, преступники были установлены, которые также звонили, причем в разные регионы, находясь на территории города Якутска, в разные регионы, представлялись сотрудниками банка и, соответственно, вводили в заблуждение потерпевших, и на что последние переводили денежные средства. То есть мошенники уже работают у нас в городе и звонят в другие регионы, потому что раньше же было наоборот, к нам звонили. И к нам звонят, и от нас звонят в другие регионы, да? Да вы что? А какая вообще география, если говорить? Откуда? Безгранично. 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 То есть мы можем позвонить и в Москву, и там в Сызрань? И в другую страну, совершенно верно. А как отслеживаете мошенников, которые, допустим, вот они позвонили в Якутск, обманули жителя, а они сами территориально находятся в Нижнем Новгороде? Как ведется работа? Ну, это уже работа оперативных подразделений. То есть это их работа, профилактика, раскрытие, установление. Светлана Владимировна, давайте еще раз. Самое главное при общении с мошенниками, какой алгоритм действий? Ну, прежде всего, не разговаривать, не сообщать никакие ни СМС-коды, ни реквизиты банковских карт, ни оборот реквизита банковской карты. Если возникают какие-то сомнения относительно того, что у кого-то с родственником произошла беда, что-то случилось, кладите трубку, перезвоните сами родственнику, выясните, узнайте, уточните. То
То есть ни при каких обстоятельствах с незнакомыми людьми не надо разговаривать и вести с ними диалог. Ну и в заключение, все-таки что делать, если понимаешь, что попался на удочку мошенников? Какие основные действия? Ну, безусловно, если такое произойдет, конечно же, надо обратиться в правоохранительные органы с соответствующим заявлением, подробно описать, рассказать обстоятельства, совершенные в отношении потерпевшего преступных действий. Ну и, соответственно, там уже в дальнейшем будет осуществляться проверка. Мгм. А вот все-таки я хочу уточнить, 1000 преступлений совершена. Есть ли статистика по суммам? Сколько уже успели подарить якутяне, жители Якутска мошенникам? Суммы, на самом деле суммы разные. Есть потерпевшие, кому причинен ущерб 18 тысяч рублей, заказали что-то на сайте, оплатили покупку за товар, соответственно, товар не пришел. Суммы разные. Есть и потерпевшие, малозащищенные граждане, которым ущерб причинен по 2 миллиона, по 3 миллиона, по 5 миллионов. Ну что ж, радует, что 700 из них уже находятся в производстве. Хочется, чтобы, конечно, виновные были наказаны, а пострадавшие быстрее получили свои деньги обратно, если это возможно. Светлана Владимировна, спасибо, что пришли к нам в студию, ответили на ваши вопросы. Уверен, что благодаря вашей работе подобных случаев на территории нашего города станет гораздо меньше. Спасибо. Это было актуальное интервью. До встречи в дальнейших эфирах.